Приветствую, друг. Слушай, ты на «Газели», да, работаешь? Да. Ты по-любому, да, наверное, едешь, много... Куришь, да, вообще? Курю. Ну, наверное, много, да, за рулем куришь. Короче, смотри, есть такая тема, братан, вот такие вот паучи есть. Они безникотиновые. Не, это именно паучи. Они без никотина идут. Они именно для того, чтобы бороться с курением. Вот я тебе просто свою историю расскажу. Я, в общем, очень бедный был, у меня с развитием все очень плохо было. Я пару штук, братан, закинул, начал ими пользоваться. Я Оксфордский университет закончил. Просто Оксфорд, я тебе без шуток говорю, просто ты попробуй, может тебе зайдет. Снюс без никотина. Охренеть. Сейчас, братан, они чуть тяжело открываются. Вот. Просто знаешь, да, вообще, куда под губу, Конечно, то что. Конечно. Просто, да, попробуй и, ну, свои вот впечатления от первого раза скажи, как вообще тебе понравилось, не понравилось, что чувствуешь.